Сейчас я его найду. На свисток пошли. Подожди, только ищи. Застал здесь. Да, на путь. Ребят, долгом один. Кто меняет? Кто меняет, еще отходит. Шаг назад большой. Молодые люди.
Сейчас площадку расширим. Будем играть по этой разметке. Эту разметку уберем, и стол перенесем. Еще разметку тебе нужно будет сделать с Анатолием. Мы сейчас эту разметку убираем, столбы переносим сюда, ворота двигаем, чтобы они были в серединке. Вот вы занимаетесь руководством команды. Взяли там 2 человек, говорите, ребят, переставить вот сюда. Все, переставить, да. И разметочку поставить. Так пошли сейчас, сколько ваши высокие сейчас. Альберт, да иду, блин. Сплошное жулье. Пошли.
Он Ньюда не остался.